Зв'язку з кайпом з нами Ольга Вальків, це директор такого мовного центру. Діалог він називається Центр вивчення іноземних мов. Сьогодні продовжуємо вивчати англійську. Якщо раптом ви потрапите за кордони, не будете знати, як кудись пройти, як запитати шлях чи заплутаєтеся в тих дорожніх якихось знаках чи написах, які існують за кордоном, то ми вам просто ну скажімо так, заздалегідь дамо трішечки підказок. Доброго ранку. Hi, everyone. Hi, hello, do uh good morning. Okay. Оль. Uh, uh, ну, в принципі, як запитати дорогу, це ж має бути якийсь базовий курс. Да? Всі повинні знати, як запитати кудись дорогу. Але от я навіть сама стою і думаю, uh, існує безліч метліч ну, фраз про це. І а яка правильніша, яка в першу чергу має прийти в голову? No, ну, на деле, навіть правильних варіантів буде несколько. Uh -huh. Uh, вот можно начать с того uh, варианта, который будет звучать как, например, where is, where то есть is где находится, да? Да, где? Yeah. Where is? Uh, where is the museum? Uh -huh. Да, где находится музей? Uh -huh. Или же where is the gallery? Где находится галерея? То есть это один из простых вариантов, где сказать, где находится uh, что-то там, да? Uh -huh. uh, там uh, where is this cafe? Where is railway station? Если railway station, как станция... Э... Залезнодорожно. Да, спасибо, точно. То есть мы говорим where is, и, нам, и указываем, что нам необходимо найти. Но это найпростейший вариант. Есть, скажем так, вариант для, ну, для высшего уровня, как запитать в таком случае? Да, там уже мы можем немножечко завязать диалог. Во-первых, сказать, э, э, excuse me, привлечь внимание для начала, да, excuse me, could you help me? Те фразы, которые мы уже ранее с вами э, знакомили с ними. Could you help me? Могли бы вы мне помочь? How can I get to? Как я могу добраться к? How can I get to? Да и, ставим то же самое. How can I get to the museum? Да, как я могу добраться к музею? How can I get to the restaurant? Как я могу добраться к ресторану, тому же тому же, тому-то или тому-то ресторану? How can I get to the gallery, National Gallery, например, да? Uh -huh. То есть, как я могу добраться? How can I get to и говорите то место, которое вы ищете. Не так страшно запрашивать, как страшно почувствовать ответ и не разумеет, что тебе кажут увидеть. І тоді починаються бать лендвіч включається, і всі того подані рисунок, всі пам'ятають перші класи школьные, да, рисування, бумажечку і всі моменти. Ну, тобто, з left, ліво, райт, право, зрозуміло. Але ж там ще додається чимало. Ну, чим, ну і слово go, go да, go, go left, go right, райт можливі варіанти. Але ж так. можуть бути складніші шляхи. Да, например, если вам скажут идите прямо, uh -huh. вы услышите в ответ тогда на английском формулировку как go straight on. Uh -huh. То есть, когда вы слышите go straight on, вам говорят, идите прямо. Go straight on. Uh -huh. Еще разочек, да. Go straight on, идите прямо. Uh -huh. Если вам скажут, например, пройдите мимо. Ну, пройдите мимо э, такой-то вывески, да, или пройдите мимо э, аптеки, да, и там дальше вы увидите то-то, то-то. Вот пройдите мимо, на английском будет звучать как go past mm -hmm. и, и что? Go past this cafe. Go past э, big building, например. Идите э, там, пройдите мимо большого здания, да, как ориентир. Иногда могут указывать и такие подсказки давать, прохожим, да? Mm -hmm. Go past, пройдите. міма чого то там какого то здання якщо ускладнюємо завдання ми спочатку йдемо а, йдемо вздовж якоїсь вулиці, вулиці маємо а, пройти а, якийсь магазин а потім перейти дорогу чи повернути ліворуч перейти дорогу а, Go straight on, go past the library and... там що нам нужно пройти да, мимо, мімада да. далі ми можемо услышати как наприклад, на світофорі Светофор будет звучать как uh, traffic, lights. «traffic lights». Вот на светофоре «перейдите дорогу», например, будет звучать как «at traffic lights, cross the road». То есть на светофоре «at traffic lights, перейдите дорогу, cross the road». Cross – пересікати в принципі дуже схоже з українським словом «Cross the road uh, at traffic lights». Окей, okay. а uh, ще є якісь там слова, uh, uh, left» uh, – повернути ліворуч, «turn right» – праворуч. А якщо мені потрібно uh, там щось обігнути, щось обійти uh, там, щось десь ну uh, не не не, не пройти щось, а кудись да, тоді, що я кажу? Чи вірніше що що я чую? Ну, немножечко, наверное, я тебя не поняла, Наташ, потому что если мы хотим что-то просто пройти мимо, ну, да. вот как бы, как ориентир нам говорят, и говорит, вот вот это будет, и выйти дальше, да? да, вот тогда мы скажем чаще, услышим, вернее, чаще всего как go past, угу. и что именно нам нужно пройти мимо, угу. как-то бы обойти, идти дальше какого-то места, да, вот как пункта такого. А я все, обиты на круги, например, дзеньшую другого... боку. А, go round or go behind behind the, ну, уж таки из младших классов знаем, go around, навкруги, round круг. Да, да, да. Go behind the building, обойдите сзади, сзаду это здание, да? Go behind the building, например. Це ну скажімо так найрозповсюдженіші фрази go go straight on, go past, cross the road, Якщо нам потрібно йти, але якщо раптом я потрапила в якийсь інший район, і мені потрібно сісти на якийсь транспорт, тобто що я маю зробити, що я почую. Да, то есть смотрите, когда вы э, спрашиваете информацию э, у кого-то на улице, да, и что-то где-то находится, и вдруг это далеко находится, да, вы можете спросить для начала, э, может, я могу туда пешком идти, или мне сразу на транспорт садиться, да, uh -huh. вот это будет тогда звучать по-английски как, uh, can I walk? Walk как идти пешком. Can I walk? Or I have to take transport? Uh -huh. И транспорт или взятый транспорт. Да, как поехать на транспорте. Там уже по ситуации ориентируйтесь, что ближе находится как subway, как метро, uh -huh. либо же бас, как автобусы, потому что в Европе чаще всего это ну, трамвайчики есть, или же бас, у них очень такие комфортные, очень красивые, не такие как у нас, да, вот что uh -huh. страшненько садиться а там очень приятно проехать, даже в их автобусах. Поэтому can I walk? Я могу дойти пешком, or или I have to take transport. Что uh -huh. uh, касается, до речі, назв транспорту, Бас, uh, tram, tr uh, trolley это очень uh, схожие на наши ну, на слова, тому в принципе не складно. Uh, з метро, это uh, oh. underground, это subway, це... subway, да? Uh, потому что есть uh, опять у нас разграничение британский английский. И американский английский. Мы можем пробовать, как бы, запомнить два варианта, потому что в Европе мы не знаем, ну, или если мы едем в Англию, там только вас поймут «underground». Uh -huh. Если вы едете в Америку, там только «subway». Был у меня в жизни случай, когда действительно американец не понимал слово «underground», пока я ему не сказала «subway». Uh -huh. То есть это действительно, это не шутки, они понимают исключительно «subway». Uh -huh. Либо же вы в Европе пробуйте то или то слово, смотря, какое слово учил иностранец, да, вот у себя в школе, там с преподавателем. То есть, where is underground station? Где находится станция метро? Британский вариант. По-американски будет звучать where is subway station. Але слово метро я не почую в будь какому выпаде. Нет, практически нет. Оно не используется вот как также распространено именно в английском языке, потому что вот, например, если вы поедете в Италию, там, если вы скажете метро, вас в принципе поймут, потому что это схоже с итальянским языком. То есть не потому что они понимают вас по-английски, они поймут вас по-своему. То есть если это слово схоже именно с конкретным языком в конкретной стране, вас поймут. Но если мы ориентируемся на английский язык, тогда Underground, Where is Underground, Либо же Subway. Where is Subway Station? Американський варіант, так, да? де знаходиться метро. Що стосується якихось ще, ну, скажімо так, дорожніх термінів, там перехрестя, або тротуар, або зебра. Що, якісь це слова, що нам може знадобитися за кордоном. Наприклад, перекресток – это будет intersection. Угу. Еще разочек можно повторить intersection. Intersection, Inter. В середине секция, то ну, есть так. Intersection. Да. Да. Да, да, да. Если мы скажем на перекрестке, тогда это будет звучать как at intersection. Uh -huh. At intersection. Uh -huh. Не uh -huh. он, а at. At, потому что uh, он это, знаете, вот ассоциация такая, что вы прям на поверхности, то есть вы буквально взяли там, например, залезли на э, на, на светофор и сидите вот на перекрестке. И вы высокого взгляда, да, ищите путь, куда вам turn left, turn right. То есть чтобы этого не было тогда. Нам нужно сказать как at intersection, имеется в виду как на вот этой местности, вот в этой территории, да, вот в рамках этой территории. Roundabout mm – -hmm. это э, кильце, да, вот транспортное, развязка транспортная. Чем там э, circle так и будет, circle. Mm -hmm. Circle, э, ну, э, это уже, скорее всего, мы переходим с вами в термины, которые для водителей, да, потому что для пешехода, ну, на самом mm -hmm. деле, вот, вот эта тематика, она самая распространенная. Если мы говорим о, э, о водителях, то там опять-таки at circle, at road circle, mm -hmm. ну, как опять, не он, что мы залезли, выглядываем, куда нам ехать, куда mm -hmm. поворачиваем, да, там на верхушку. А именно на этом вот uh, кругу. At road circle, там turn right, turn left. Праворуч взяти, взяти ліворуч. А uh, і що стосується uh, пішохідних uh, доріжок, тобто зебра і uh, як її ж його називають українською? А uh, at the ground, як uh, пішоходи переход, підземний перехід? Uh, да. І так, зебра у нас буде как zebra crossing. Угу. Uh -huh. Так і буде, zebra crossing. А пішохідний підземний переход, от ви знаєте, ніколи не обращала уваги, там як-то underground passage, по-моєму, вот так от буде. Ну, швидше за все дуже схоже, да? Oh, тобто, да, знаєш, да, як да, underground, да. ми даймо зрозуміти, да. що нам потрібно вниз спуститися. А і тротуар чи пішохідна доріжка, це ж pedestrian zone. Pedestrian це ж тротуар. Так, uh, отже, якщо. Ну, найскладніший шлях, якщо нам. Якщо ми запитуємо, where is, що нам можуть відповісти? І так, ідіть прямо. Go straight on. Uh -huh. Go straight on. Далі. пройдіть мимо, ну, наприклад, аптеки. Pass, uh, go past chemistry. Или там go past pharmacy. Смотря где что, какие разные названия видела в той же Европе, да, там где uh -huh. спорно, что, как будет. Go past chemistry pharmacy, даже может быть как drugstore. Uh -huh. Дальше. Поверните направо. Turn right. Uh -huh. Поверните налево. Turn left. Turn right, turn left. Uh -huh. Yeah. Uh, еще можно сказать такую фразу. Вернее, вы можете услышать, что, например, этот музей будет справа от вас. Uh -huh. Вам могут сказать как it's on your left. Uh, Если справа, it's on your right. Uh -huh. То есть это здание, это место, которое вы ищете, будет справа от вас. It's on your right. А uh -huh. uh, якщо нам потрібно перейти дорогу, uh, ми будемо використовувати фразу uh, «cross the road at the traffic lights», якщо на світофорі. на світофорі, або там на перекрьостки «at intersection». А, дякуємо, сподіваюся, що наші глядачі запам'ятали. Тепер не розгубляться і зрозуміють, коли, коли їм коли їх кудись все ж таки відправлять, куди їм іти. Дякуємо, прощаємося з Ольгою Вальківою і переходимо до чергової рубрики, Це яка рубрика? має назву «День народження українця, і сьогодні будемо дізнаватися про Романа Шухевича.